Нужно призвать титанов. Сейчас же. Подождите! Фалька проглотил спинномозговую жидкость! Не надо кричать! Умоляю вас! Пожалуйста, только дайте Фалька сбежать и не услышать ваш крик! А дальше можете прикончить хоть всех! Пожалуйста! Только пощадите моего младшего брата! Мне хорошо знакомы твои чувства, ведь у меня есть брат. Так что же? Поэтому мне жаль вас.